Всем доброе утро. 2 августа, уже август, 21 год. Вчера закончили, уже поздно вечером, калибровку чеснока. Времени снимать видео о самом процессе не было. В принципе, можете посмотреть видео за прошлый год. Там все я подробно показывал, как прямо вручную гонится. Вот, кратко скажу так, что высыпается вот сюда, начало стола, высыпается чеснок. Здесь идет дошелушивание и отбраковка фракции меньше 4. Дальше сюда перегоняется уже фракция от 4 до 5. И вот здесь свыше 5. Вот. Все это происходит быстро, довольно попутно перешелушивается сам чеснок, и выбраковка происходит. Вот. Всякие подозрительные, вот такие, где были пропущены при обрезке, где оторваны корешки, где вот резнутый, где просто где зубок выломанный. Это все отбирается. Потом денек, наверное, отдохнем, его полностью переберем. Еще контрольно, тот, который отбракованный. Вот. И что-то отберется себе для посадки. Стараемся, чтобы это все происходило качественно. Но это не кирпичи, поэтому какой-то процент где-то придавленного, может, резнутого зубка может попасть в чеснок. Поэтому я всегда так делаю и всем рекомендую. Делайте сверху до партии догрузку 1-2% чеснока, чтобы не было вопросов, потому что, я же говорю, это все человеческий фактор, может где-то что-то пролететь. Ну и чтобы человеку не было неприятно, что он оплатил вам чеснок, а получил где-то там придавленный зубок или тому подобное. Вот, как-то так вчера заканчивали, вышли. В этом году уже бригада налаженная была. Вышли на продуктивность калибровочного стола 2,5 тонны за рабочий день. Вот. Это при том, что работает по обеим сторонам по 2 оператора, то есть в сумме 4. И 2 человека на погрузке и подноске чеснока. Вот. Все, в принципе, тут вроде бы просто. Все я раньше рассказывал об этом калибровочном столе. Вот. Спрашивали о толщине пластика вот этого ПВХ. Толщина должна быть 5 мм, не тоньше, чтобы не было прогибов и трещин. Вот здесь мне придется уже ремонтировать, потому что передавили, наверное, мешком рабочие и лопнула. Сетка. Важный момент. Так как идет дошелушивание, нужно, чтобы шелуха пролетала сквозь эту сетку. То есть сеточка вот такая, с не толстой проволоки. Вот, ячейка 25 миллиметров. Потом оно, здесь шелуха собралась, перетерлась вот так и просыпалась вниз. Ну, в общем, снега здесь было немало. Где-то пару кубов, если в объеме считать шелухи, было вынесено. Ну и по результатам, в принципе, переходим к тому, что у нас получилось сегодня. Придет мой помощник. Уже уберем калибровочный стол, доставим сюда вот поддоны и уберем верхний слой чеснока, чтобы он лучше проветривался. Получается, вот здесь у нас 3, наверное, сеток 5. Вот 2 ряда 4. Ну и остальное пошла 5. Чеснок, как я и говорил, в этом году довольно крупный. Вот как видите, вот такой вот чесночок. Вот. Будем убирать верхний ряд, делать вот такие ряды между рядами поддонов, чтобы он лучше проветривался. Вот. В принципе, такая ситуация, такое соотношение, как я и говорил. В основном фракция крупная. К вопросу по сеткам. Вот, как видите, есть у меня 3 в зеленых сетках и 4, 5 пошла фиолетовых. Вот обязательно ложите чеснок, складывайте, пакуйте. Фиолетовые сетки, как видите,
внешний вид сразу меняется. Вот такие сеточки для этого вообще идеальные, мелкоячеистые. Вот, у них что вид хороший, что удобно паковать. Вы в транспортных компаниях, в данном случае Новая почта у меня была ситуация, что сделал там им белый снег. Вот, а сквозь эти сеточки не сыпется. В принципе, все. Далее переходим к самому приятному моменту выращивания чеснока, к его реализации. Большие затраты, которые обычно идут во время уборки, закончились. И переходим к реализации чеснока. Все, всем спасибо за внимание. У кого какие вопросы, предложения, замечания, пишите в комментарии. Да, скажу сразу, минимальная партия отправки чеснока будет сетка в этом году. Ну и для подписчиков, кстати, это момент подписаться. Сделаем бонусом, что от 5 килограмм буду подписчикам отправлять. Вот. У кого какие намерения, звоните, телефон добавлю в описании. Я думаю, у кого серьезный подход, серьезное желание со мной связаться, поговорить, тот сможет набрать, потому что в переписке часто времени вступать нет. Все, всем спасибо за внимание, хороших урожаев, хорошего дня.